всем веселым. Так начиналась первая часть похода по Брыкованским холмам. В том видео я вам рассказал легенду о собственном цветке и показал несколько красивых мест в республике Коми. А через секунду начнется продолжение прошлого выпуска. Всем веселым. Ягоды Коми охотно включали в рацион питания, так как в них отмечается высокая концентрация биологически активных веществ. Они богаты органическими кислотами. Собирали пув, бруснику, мырпом, морожку, турипув, клюкву, чад, чернику, лем, черемуху, чадлач, голубику, эмич, малину, оз, землянику, сетер, смородину, пелыш, рябину, ыжман, жимолость и другие. Спасибо. Ой, Евсек, ты ж там? Соберем иван-чай. Я не знаю, как собирают иван-чай все остальные, но я вот собираю только листья. Эти цветы берут очень мало, и то иногда. В основном листья собираю, пока они не испортились. На длительное хранение бруснику и клюкву замораживали, чернику и черемуху сушили. Морожку и бруснику заливали холодной кипяченой водой. Довольно часто ягоды запаривали в русской печи. Так они могли долго храниться без сахара. Ух ты, вы видите сзади меня, какая долина открывается? Просто красотища. А знаете, что меня больше всего не пугает, а печалит? Скорее всего, здесь есть медведь. Но медведя поблизости не оказалось. Ягодой делиться не пришлось. Благодарю, что досмотрели этот выпуск до конца. Все видео я стремился к этому месту. Сестры, братья, це ви